11 часов 41 минута. Обычное утро обычного среднего города в Советской Армении. В школах идут уроки, на текстильном комбинате вторая смена, в детских садах завтрак. Город Спитак живет так, как жил вчера и позавчера. Через 30 секунд его не станет. Земля дернулась не снизу вверх, а вбок, как будто кто-то рванул скатерть из-под расставленной посуды. Панельные пятиэтажки не раскачивались, не трескались, не теряли куски. Они сложились. Этажи легли друг на друга, как стопка тарелок, которую смахнули со стола. Внутри были люди. И когда пыль начала оседать, из-под бетона раздался звук, который те, кто его слышал, не забудут никогда. Стук. Глухой, ритмичный, отчаянный. Там внизу были живые, их слышали. И вот здесь начинается настоящая история. Не про землетрясение, а про страну, которая строила ядерные бомбоубежища, но не смогла вытащить ребенка из-под бетонной плиты. 7 декабря Тахмания 988 года в 11:41 по местному времени на севере Армянской ССР произошел подземный толчок магнитудой 6,9. Эпицентр был неглубоким, всего около 10 километров. Для сейсмологии это значит одно – вся энергия удара ушла на поверхность, практически без потерь. Город Спитак, стоявший почти точно над разломом, перестал существовать за полминуты. Не в фигуральном смысле. Уничтожено было все. Ни половина зданий, ни треть. Все. 90% построек в руинах. Те, что формально остались стоять, были непригодны для жизни. Спитак, как город, закончился в ту секунду. В 30 километрах южнее удар принял Ленинакан, второй по величине город Армении, 250 000 жителей. Здесь разрушения были другими, не сплошными, но чудовищными по масштабу. Около 60% жилого фонда обрушилось или было повреждено до непригодности. Девятиэтажки, которые должны были стоять десятилетиями, рассыпались, как будто были собраны из сухого песка. Кировакан, Степанован, десятки сел, везде одна и та же картина. Панельные дома лежат, а рядом, иногда буквально через улицу, стоит старый каменный дом с трещиной в стене, но стоит. Первые минуты после удара выглядели так. Над городами поднялось облако пыли такой плотности, что в Ленинакане на несколько минут стало темно. Когда пыль начала рассеиваться, люди, которые были на улице, увидели то, что не укладывалось в голову. Там, где минуту назад был пятиэтажный дом, лежала куча бетонных панелей высотой в 2 человеческих роста. 5 этажей превратились в 2 метра обломков. Это означало, что пространства между плитами почти не осталось, и те, кто был внутри, оказались зажаты в щелях толщиной в ладонь. Но стук был. Стук из-под завалов начался почти сразу. В Спитаке, в Ленинакане, в Кировакане одинаковый глухой звук, который нельзя спутать ни с чем. Камнем по арматуре. Кулаком по бетону, трубой по трубе, люди были живы. В полостях между рухнувшими панелями, в подвалах, в случайных карманах, которые образовались при обрушении, живы. И те, кто стоял наверху, это слышали и начали копать. Руками. Голыми руками, потому что больше было нечем. Вот с этого момента Спитак из сейсмической катастрофы превращается в катастрофу системную. Потому что вопрос не в силе удара. Землетрясение такой магнитуды происходит в мире несколько раз в год. Япония живет с этим постоянно. Калифорния построена на разломе. Вопрос в том, что происходит после. И здесь Советский Союз показал не слабость, а пустоту. Не нехватку ресурсов, а полное отсутствие системы, которая должна была существовать. Гражданская оборона СССР к 1988 году была огромной бюрократической структурой. Штабы, учения, планы эвакуации, инструкции на случай ядерного удара. Миллионы людей формально числились в системе. Но вся эта машина была заточена под одну единственную угрозу – войну. Ядерный удар, химическое заражение, массовое поражение. Бомбоубежища строились по всей стране, противогазы лежали в каждой школе, а вот спасательного оборудования для работы в завалах не было вообще. Не было гидравлических домкратов, не было акустических приборов для обнаружения людей под бетоном, не было обученных спасательных бригад, умеющих работать с обрушенными зданиями, не было координации между военными, пожарными и медиками. Страна, которая могла уничтожить половину планеты за 30 минут, не имела инструмента, чтобы поднять бетонную плиту с живого человека. В первые часы на развалинах работали те, кто выжил – соседи, прохожие, солдаты из расквартированной неподалеку части. Они делали то, что могли. Раскидывали кирпич руками, пытались сдвинуть панели, цепляя их за арматуру, подгоняли грузовики и пытались тянуть тросами. Один мужчина в Ленинакане копал 18 часов подряд, пока не вытащил свою жену из-под обломков девятиэтажки.
Она была жива. Мужчина, стоявший рядом, копал столько же и нашел своих мертвыми. Информация о масштабах катастрофы дошла до Москвы с задержкой. Не потому, что связь была полностью разрушена, хотя она была повреждена серьезно, а потому, что система была устроена так, что плохие новости поднимались наверх медленно. Первые сообщения говорили о сильном землетрясении и разрушениях, не о катастрофе, не о том, что 2 города уничтожены. Масштаб стал понятен только когда в зону прибыли первые военные вертолеты, и пилоты увидели сверху то, что невозможно было описать в рамках стандартного доклада. Города не стояли. Михаил Горбачев в этот момент находился в Нью-Йорке. Он только что произнес историческую речь в ООН, ту самую, где объявил об одностороннем сокращении советских вооруженных сил. Речь, которую западные лидеры встретили аплодисментами. Речь о новом мышлении, о конце холодной войны, о доверии. Горбачев узнал о землетрясении через несколько часов после удара. Он прервал визит и вылетел обратно. Но между его отлетом из Нью-Йорка и его прибытием на место прошло больше суток. И в эти сутки люди под завалами еще были живы. Некоторые из них. Они стучали. Но самое страшное было не в отсутствии техники и не в задержке информации. Самое страшное ждало в самих обломках. Когда спасатели, сначала местные, потом военные, потом иностранные, начали разбирать завалы, они увидели то, что превратило эту историю из природной катастрофы в обвинительный приговор. Бетон панельных домов крошился в руках, не от удара, от качества. Арматура, которая должна была держать конструкцию, была тоньше, чем предусматривал проект. В некоторых панелях ее не было вовсе. Швы между плитами, которые должны были быть залиты раствором, были заполнены мусором, тряпками, газетами, строительным мусором. Бетон содержал столько песка и так мало цемента, что больше напоминал прессованную пыль, чем строительный материал. Панельное домостроение пришло в Армению в 60-е годы вместе с хрущевской программой массового жилья. Идея была проста и по-своему гениальна. Заводы штампуют стандартные бетонные панели, краны собирают их на площадке как конструктор, и за несколько месяцев вырастает целый микрорайон. Быстро, дешево, массово. По всему Союзу выросли одинаковые пятиэтажки, от Калининграда до Владивостока. Система работала, люди получали квартиры, трущобы и бараки уходили в прошлое. Но Армения не Подмосковье. Армения стоит на стыке тектонических плит. Землетрясения здесь происходили веками. Это знали все. Строительные нормы для сейсмических зон существовали. На бумаге панельные дома в Спитаке и Ленинакане были рассчитаны на землетрясение интенсивностью 7-8 баллов. Некоторые до 9. Этого должно было хватить. В теории. На практике между проектом и готовым зданием лежала пропасть, и в этой пропасти жили люди, которые не знали, что их дом не дом, а декорация. Строительство в Советском Союзе работало по плану, не по результату, а по плану. Завод должен был произвести определенное количество панелей, строительная организация должна была сдать определенное количество квадратных метров, приемная комиссия должна была подписать акт. На каждом этапе был план, и на каждом этапе план выполнялся. Вопрос качества не был в системе координат. Не потому что людям было наплевать, а потому что система не наказывала за плохое качество так, как наказывала за невыполненный план. Заводу было выгоднее выпустить больше панелей с меньшим расходом цемента, чем меньше панелей с правильным. Строителям было выгоднее сдать дом в срок, чем задержать его ради правильной заливки швов. Приемной комиссии было проще подписать акт, чем объяснять начальству, почему район не сдан к юбилейной дате. Каждый участник цепочки действовал рационально внутри своих правил, и результат этой рациональности стоял в виде жилых домов, которые при первом серьезном толчке превращались в братские могилы. Контроль существовал на бумаге, сейсмические станции работали, строительные нормы были написаны, инспекции проводились. Но между написанным и построенным не было жесткой связи. Никто не бурил стену готового дома, чтобы проверить, сколько цемента в бетоне. Никто не вскрывал шов, чтобы убедиться, что он заполнен раствором, а не газетой. Система доверяла отчету, а отчет говорил, что все в порядке. И вот в чем парадокс, который делает Спитак не просто катастрофой, а диагнозом. Рядом с панельными домами, которые сложились в блин, стояли здания, которые выдержали удар. Каменные армянские дома, построенные в начале века, без всяких сейсмических расчетов, просто из камня на хорошем растворе, треснули, потеряли стены, но не убили жильцов. Некоторые кирпичные здания после военной постройки остались стоять. Старый оперный театр в Ленинакане выстоял, а рядом с ним лежали панельные девятиэтажки, которые были построены 20 годами позже и должны были быть прочнее. Должны.
Когда землетрясение бьет по честно построенному зданию, оно трескается, деформируется, может частично обрушиться. Но оно дает время. Люди успевают выбежать, балки держат, перекрытия провисают, но не падают. Когда землетрясение бьет по зданию, которое собрано из панелей с половинной прочностью и склеено мусором, оно схлопывается. Мгновенно. Без предупреждения. Панели не гнутся, они ломаются. Они не трескаются, они рассыпаются. И человек внутри оказывается не в поврежденном доме, а в бетонном мешке. Вот почему стук из-под завалов Спитака звучал так страшно. Это был не стук из-под обрушившегося здания, это был стук из-под системы, которая строила дома не для людей, а для отчета. Если вам важны истории, где за привычной версией скрывается механизм, который меняет всю картину, подпишитесь на канал, потому что дальше в эту историю входит внешний мир, и то, что он увидел, для Советского Союза было болезненнее самого землетрясения. Горбачев принял решение, которое не принимал ни один советский лидер со времен Второй мировой войны. Он открыл границу для иностранной помощи. Впервые за десятилетия на территорию СССР прибыли иностранные спасательные бригады. Французские, британские, немецкие, швейцарские, американские, итальянские. С ними приехало оборудование, которого в Союзе не существовало. Гидравлические ножницы для резки арматуры, акустические датчики для обнаружения людей под бетоном, специализированные краны, способные поднимать плиты, не обрушивая то, что держалось рядом, собаки, натренированные на поиск живых. Для Горбачева это был жест открытости. Часть новой политики – гласность, перестройка, конец закрытости. Но для тех, кто реально работал на завалах, это был не жест, а спасение. Потому что советские военные, прибывшие в зону раньше иностранцев, работали тем, что было. Руки, лопаты, автокраны, которые были слишком грубы для точечной работы в завалах. Автокраном можно убрать панель, но нельзя аккуратно приподнять ее, когда под ней зажат человек. Разница между спасением и убийством в такой ситуации в нескольких сантиметрах. Французские спасатели из отряда Sécurité Civile прибыли в Ленинакан через 2,5 суток после землетрясения. С ними были бригады, которые до этого работали в Мехико после землетрясения 1985 года. Они знали, что такое обрушенные здания. Но то, что они увидели в Ленинакане, вызвало у них не только профессиональную реакцию, но и шок. Один из французских инженеров позже скажет, что бетон, из которого были сделаны панели, он мог ломать рукой. Не инструментом, рукой. Это был не строительный материал, а его имитация. Иностранные бригады привезли в Армению не только технику и навыки, они привезли правду, которую невозможно было спрятать. Западные журналисты впервые за десятилетия свободно работали на территории советской катастрофы. Камеры снимали не отретушированную картинку, а реальность. Бетон без арматуры, швы с газетами, панели, которые крошились от прикосновения. Эти кадры увидел весь мир, и впервые разговор сдвинулся с вопроса, какой силы было землетрясение, на вопрос, почему эти дома упали так, как будто их никто не строил. Это было политически больнее, чем сами цифры погибших, потому что стихия – это случайность. Против стихии не выдвинешь обвинения, а качество строительства – это решение. Серия решений. Цепочка людей, которые на каждом этапе выбирали план вместо прочности, отчет вместо проверки, экономию вместо жизни. Не потому что были злыми, а потому что система была устроена так, что другой выбор требовал героизма, а не профессионализма. Между тем, под завалами продолжалась гонка, в которой каждый час весил тонну. В медицине катастроф есть понятие «золотые часы». Первые сутки после обрушения, когда шансы найти живых максимальные. Через 2 суток шансы падают резко. Через 3 речь идет уже не о массовом спасении, а об отдельных чудесах. Спитакское землетрясение произошло 7 декабря. Основные спасательные бригады с оборудованием прибыли 9-10. Золотые часы к тому моменту были потрачены. Декабрь в Армении – это не осень. Температура в зоне бедствия опускалась ниже нуля. Люди под завалами, даже если они были живы и не ранены смертельно, умирали от переохлаждения, обезвоживания, шока. Стук, который слышали в первые часы, к концу 2 суток стал реже, к 3 почти прекратился. Тишина из-под завалов была страшнее стука. И все же были спасения, которые врезаются в память так глубоко, что их невозможно забыть. Девочку по имени Мари вытащили из-под обломков через 4 суток. Она была в воздушном кармане между 2 панелями, прижатая так, что не могла пошевелиться, но могла дышать. Ее нашли французские спасатели с помощью акустического прибора. Мужчина в Ленинакане провел под завалами 13 дней. Он пил воду, которая просачивалась сквозь обломки, и ел то, что мог дотянуться.
фрагменты еды из разрушенного холодильника. Его голос услышали совершенно случайно. Но между чудесами были тысячи историй, которые закончились иначе. Детей находили мертвыми в позах, которые рассказывали свою историю без слов. Матери, согнувшиеся над младенцами, пытавшиеся закрыть их собой. Учителя, стоявшие у дверей. Они пытались открыть выход детям. Те, кто стоял ближе к стенам, погибли первыми. Те, кто оказался в центре комнаты, иногда выживали. Панели, падая, образовывали над ними шатер. Но таких было мало. Официальная цифра погибших, которую назвал Советский Союз, 25 тысяч человек. Эту цифру потом повторяли годами, она вошла в энциклопедии и учебники. Но те, кто работал на завалах, и армянские власти после обретения независимости называли другие числа – до 50 тысяч. Точную цифру не знает никто и не узнает. Потому что часть завалов разбирали бульдозерами, сгребая все в отвалы. Потому что часть тел не были идентифицированы. Потому что часть людей просто исчезли. Без документов, без учета, без имен в списках. Горбачев прилетел в зону бедствия. Он увидел масштаб. Он говорил с людьми. Он обещал восстановление. Были созданы комиссии, были начаты расследования. Был задан вопрос, который висел в воздухе с первого дня. Кто виноват? Не в землетрясении, в нем не виноват никто, а в том, что дома сложились так, как они сложились. Ответ был предсказуем и неудовлетворителен одновременно. Виноваты были все и никто. Заводы, которые экономили на цементе, действовали в логике плана. Строители, которые заполняли швы мусором, делали то, что привыкли делать. Инспекторы, которые подписывали акты не глядя, работали так, как работала вся система. Несколько человек были арестованы, несколько дел были заведены, но системный приговор так и не был вынесен. Потому что для системного приговора нужно было бы признать, что проблема не в отдельных нарушителях, а в устройстве всего механизма, от планирования до сдачи, от завода до комиссии. И здесь в историю Спитака вошел контекст, который сделал ее еще тяжелее. 1988 год в Армении – это не только землетрясение, это Карабах. Нагорно-карабахский конфликт к моменту землетрясения уже кипел. Армянские демонстрации, азербайджанские погромы, Москва пытается удержать контроль и не может. Землетрясение ударило по республике, которая уже была в политическом напряжении. И это наложение, национальная трагедия плюс национальное движение создало атмосферу, в которой помощь и политика перемешались до неразличимости. Гуманитарная помощь шла в Армению со всего мира. Армянская диаспора, одна из крупнейших и самых организованных в мире, мобилизовалась мгновенно. Деньги, медикаменты, оборудование, специалисты. Помощь поступала через Красный Крест, через правительство, через частные фонды. Масштаб международной солидарности был огромным. Но путь от границы до нуждающегося оказался извилистым. Часть грузов застревала на таможне, часть пропадала по дороге, часть оседала на складах и не доходила до тех, кому была нужна. Коррупция, которая была частью системы до землетрясения, не исчезла после него. Она просто переключилась на новый ресурс – гуманитарный поток. Это не было уникальной армянской проблемой. Это происходит после каждой большой катастрофы в странах со слабыми институтами. Но для людей, которые потеряли все и ждали помощи, это было еще одним ударом. Не сейсмическим, а человеческим. Как вы считаете, Спитак был прежде всего трагедией природы, которую никто не мог предотвратить, или преступлением системы, которая знала о риске и выбрала не замечать его? Если у вас есть своя версия, оставьте ее под этим видео. Но у этой истории есть еще один счет, и он не закрыт до сих пор. Восстановление началось почти сразу. Горбачев обещал отстроить все за 2 года. 2 года. Это был не просто оптимизм, это было политическое заявление. Союз справится, система работает, мы сильные. К восстановлению подключили все республики. Каждая союзная республика получила свой участок. Москва строила один район, Ленинград другой, Украина третий, Грузия четвертый. Это была стандартная советская модель мобилизации, та самая, которая работала после войны, которая поднимала целые города из руин. Но 1988 год – это не 1945. Союз разваливался, экономика буксовала, политическая воля рассеивалась между десятками кризисов. Карабах забирал ресурсы и внимание. Блокада транспортных путей через Азербайджан усложняла логистику, и обещание 2 года растянулось на десятилетия. Когда Советский Союз распался в 1991-м, восстановление зоны бедствия было далеко от завершения. Новая независимая Армения оказалась в тяжелейших условиях. Война в Карабахе, экономическая блокада, энергетический кризис.
Люди, лишившиеся жилья в декабре 1988-го, продолжали жить во временных домиках, так называемых домиках или вагончиках, металлических контейнерах, переоборудованных под жилье. Временное жилье, которое должно было быть заменено за 2 года, для многих семей стало постоянным на десятилетия. Ленинакан, переименованный обратно в Гюмри, до сих пор несет на себе шрамы того дня. Спустя десятилетия после землетрясения в городе все еще стояли временные постройки, в которых жили семьи с детьми, родившимися уже после катастрофы. Люди, которые выжили под завалами и были спасены ценой невероятных усилий, провели остаток жизни в жестяных коробках. Это не метафора, это буквальное описание того, что произошло. Спитак был отстроен, формально. Новый город стоит на месте старого, но это другой Спитак. Меньше, тише, без того населения, которое он потерял. Многие выжившие уехали в Ереван, в Россию, за границу. Диаспора приняла тысячи семей. Те, кто остался, живут с памятью, которую невозможно отложить. Мемориал землетрясения в Гюмри – это не грандиозный монумент, это место тишины. Фотографии, имена, даты, возраст. Многим 5, 6, 7 лет. Школьный возраст. Урок, который не закончился. Если вам важно, чтобы такие истории продолжали звучать, истории, где за цифрами стоят люди, а за катастрофами стоят решения, оставайтесь с каналом. Но прежде чем эта история закончится, нужно вернуться туда, откуда она началась. 7 декабря 1988 года. 11:41. Стук из-под завалов. Теперь, зная все, что стоит за этим стуком, его невозможно слышать так, как раньше. Это не стук жертв землетрясения. Это стук людей, которых убила не земля. Их убил бетон, в котором не хватало цемента. Их убили швы, набитые газетами. Их убил план, в котором не было графы «прочность». Их убила система, которая строила ракеты на совесть, а жилые дома на отчет. Спитак показал не слабость земной коры. Он показал, что бывает, когда государство умеет строить бомбоубежища, но не умеет строить дома. Когда система настолько уверена в собственной мощи, что перестает проверять, на чем эта мощь стоит. Панели, из которых были собраны те пятиэтажки, до сих пор лежат на окраинах армянских городов. Никто их не вывез. Они ушли в землю, покрылись травой, и на некоторых все еще видна арматура. Тонкая, редкая, как будто ее вставляли не ради прочности, а ради галочки в приемном акте. 30 секунд тряски. 25 тысяч жизней. И бетон, который можно было сломать рукой.